Привет, вы на канале Бумажные сюрпризы, и в сегодняшнем видео я вам покажу, как делать кошелек для разных мелочей или для ваших стикеров. Итак, для этого нам понадобятся яркие цвета, клей, ножницы, линеечка, карандаш и ластик. Первый нам нужно делать вот такие вот кармашки. Начинаем. Возьмем лист бумаги А4, возьмем линеечку, подчеркнем цифру 7 и опять циферку 7. Сейчас ровно все. Впервые нужно их вот так ровно поставить. Так, потом с помощью вот такой вот ножницы все будет еще ровнее и еще плотнее. Также и с другой стороны. Сейчас вот здесь будем делать клей. И приклеиваем все. А сейчас отсюда приклеиваем. А потом будем отрезать все лишнее. Чтобы узнали, сколько сантиметров лично, нам понадобится линеечка. Поставим линейку 10 сантиметров. И делаем кек, чтобы потом отрезать оттуда. Отрезаем. И у нас получилось вот такой вот кармашек. Делаем такие же кармашки, сколько хотим. У нас есть 6 таких кармашек. Потом все нужно приклеивать. Но делаем вот такие вот толстые шерсты. Приклеиваем все, но клей не делайте повсюду, только делайте вот одной стороне. Из одного листья у нас получается 2 кармашки. Мы приклеили все кармашки, и у нас получилось вот такие много кармашек, где мы можем поставить наши наклейки или какие-то другие мелочи. А сейчас будем делать его основу. Начинаем. Так, сейчас возьмем линеечку и 8 сантиметров отмечаем. Нам для этого понадобится вот такой вот большой линеечка. Также делаем ровные линии. А сейчас отрезаем. Сейчас отрезанную бумагу приклеим на наши кармашки. И вот что у нас получился.